Проекты соавтоверяма с Российской Федерацией президента и гражданское общество инвестиндямга гранту Тлеск-Санзевельде. Домка программа антин соавтозельт вастовумат круглого стоворок сокортамат мастер-класс делекцият. Крыми национально-культурной автономии отне совететне Покшмель явсть Республика Крым территории межнационального согласия докладунтень. Поступил звонок от Лугвищик Аллы Николаевны, это заместитель председателя вот этой организации, и Ковейка Руслана Романовича, председателя регионального отделения Севастопольского Ассамблеи народов России. Они попросили нас выступить в качестве эксперта в этой Евразийской школе содружества и взаимопомощи Севастополь, Россия, мир. А потом провести мастер-класс и провести несколько лекций, то есть организовать еще и круглый стол. Естественно, нам это было впервые. Я, естественно, спросила, по какой причине. Оказывается, они хотели бы видеть свою общественную организацию не просто как общественная организация НКО, а как еще и с точки зрения науки. Поскольку я этнограф, и имею опыт работы, проведения экспедиций по региону, изучать народу, им традиционную культуру. Естественно, я не отказалась, но только сказала, что одной будет очень сложно в течение того времени, которое они нам представляют, и достойно провести эту организацию, то есть мастер-класс, лекции, семинары. Нужно, чтобы с нашего отдела еще был представитель. Они согласились еще на 2 этнографов, и в связи с этим мы выехали по этому плану на сразу 3 с нашего отдела. Я как руководитель отдела этнографии, этнологии НИИ при правительстве Республики Мордовия, 2 сотрудников: Охотина Татьяна Николаевна, старший научный сотрудник, и Требушинина Светлана Дмитриевна, научный сотрудник этого же отдела. До этого у нас был очень такой обстоятельный, мы составляли план, разговор, мы составляли план, маршрут наших мероприятий, вообще полностью состыковку всех мероприятий, чтобы они совпадали по времени. Ну и подготовив этот материал, в том объеме, в каком они нас запросили, мы выехали 3 июня и приехали мы 15 июня. То есть мы находились 2 недели. 2 недели это было очень насыщенное мероприятие, дни мероприятий. Нужно было сделать так, чтобы как можно больше охватить разнообразного материала, представить свои знания в области этнографии, этнологии и как вообще по Ассамблее народов России, что это такое. У нас, я считаю, что все получилось. Постол отнюйтась Севастополь-Ошин де Крым Республикан библиотека отнеса кунатняс Мордовия стокасник с Максузельт Мордва России до народа Мордовии серия книготня. Меня к научно-исследовательский институт этнографии и этнологии отдела научный сотрудник дня во сне в Севастополе интеллигенция Марто. Людмила Никонова профессора Сьювтнесь куда-то навневить Мордовия сверить раскитня. Тарасень Келес радость Ирсямокшин диаспорас. Мы встретились с организатором этого евразийской школы, это Лугвищик Алла Николаевна и Ковейка Руслан Романович. И с первого же дня у нас началась работа. Вначале во-первых, нас привезли в филиал университета МГУ имени Ломоносова. Там я поучаствовала лично как рецензент 8 работ по патриотическому воспитанию. Отрецензировала 8 работ, состоялась комиссия по принятию этих работ, плюс еще другие эксперты работали. То есть в этом направлении мы отработали в течение 2 дней. Потом мы готовились к круглому столу. Круглый стол, он проходил на базе библиотеки ГБУК для взрослых в самом Севастополе, но для того, чтобы провести этот круглый стол, этот семинар, нужно было достаточно много поработать. Именно в каком плане? Во-первых, по приглашенным, кто на этом круглом столе, потом
нужно обязательно было представить им лекции, которые мы собираемся читать, а их было 4 лекции, и Татьяна Николаевна Охотина, и Требушинина Светлана Дмитриевна, и я, мы выступали по лекциям о том, например, как изучать народы в том или ином регионе, поскольку у нас есть опыт по этому изучению. И дальше мы рассказали о том, как мы изучаем мордовскую диаспору в Российской Федерации. Опять же, у нас есть специальные анкеты, вопросники, у нас есть результаты серии 2 книг, две серии книг, это «Мордва России и народы Мордовии». И Татьяна Николаевна Охотина, она рассказала о материальной культуре, что она из себя представляет, в том числе на практике у Мордвы. И Светлана Дмитриевна Требушинина, она рассказала о народных знаниях в этнографии, что они из себя представляют, к какой области относятся и как это дело обстоит у Мордвы. Мы приняли участие совместно с Кавейко Русланом Романовичем и Лугвищик Аллой Николаевной на культурно-патриотическом фестивале «Исторический бульвар» города Севастополя. Здесь были представлены все национальности, их промыслы, одежда, текстиль, в том числе и наше мордовское отделение Николай Николаевич Балашов и мордва, которые живут в Севастополе и рядом. И также были люди, мордва, которые приезжали из Симферополя. Здесь мы засняли красочные их мордовскую одежду, начиная от головного убора, заканчивая фартуками, платьями. Мы все детально засняли, что у них за рисунок, орнамент, цвет и так далее. Побеседовали с мордвой. Ну и, естественно, сделали фотоснимки других народов, других национальностей, которые были представлены. Это белорусы, гагаузы и молдаване, то есть все национальности, которые проживают на территории Севастополя. Ученый Таркас витавть мастер-класс, куда нурькашкань перт пурнам сатышка материал «Райский день». День то повтомка ютавто зеляволь покш научная экспедиция «Якасть Мордовия стутея ремасоцетнейн». Мастер-класс у нас был направлен на то, чтобы мы рассказали о том, как мы ведем сбор материала в регионах. Например, по Мордве или по народам Мордовии, проживающим в Республике Мордовия. В связи с этим мы обязаны были встретиться с мордовской диаспорой, которая проживает в Крыму. Дело непростое, поскольку всего Мордвы проживает 267 человек по переписи 2015 года. До этого, конечно, числилось ее гораздо больше. Там в Севастополе и в Крыму 2 общества. Это Севастопольское мордовское региональное отделение, возглавляет Николай Николаевич Балашов, и в Симферополе Владимир Михайлович Старченков. Естественно, мы с ними встретились, и в первую очередь и со Старченковым. Вот Владимир Михайлович Старченкову мы глубоко признательны в том, что он накануне нашей поездки был в Мордовии, и мы смогли передать больше 40 книг из серии «Народы Мордовии» и из серии «Мордва России». И это нам облегчило в последующем встречи с разными людьми, и интеллигенцией, и учеными, и в библиотеках, и с Мордвой самой непосредственно на территории Крым, поскольку мы не только делились опытом словесно, через лекции, через семинары, через встречи, но и мы дарили эти книги из серии «Мордва России» и из серии «Народы Мордовии». Затем мы встретились с мордовской диаспорой в Севастополе. Николай Николаевич Балашов, в этом его огромнейшая заслуга. Мы с ними побеседовали, откуда они переселились, в какое время. Дело в том, что я с 2006 года регулярно езжу на конференцию «Великое русское слово». Сначала в Алушту, теперь это мероприятие проходит в Ялте. И никак не могла разобраться, где же все-таки проживает мордва. И когда вот встреча с Николаем Николаевичем Балашовым, она значительно облегчила мне эту ситуацию. Мы составили также маршрут по изучению мордвы Севастополя и с Владимиром Михайловичем по изучению мордвы Симферополя, то есть Республики Крым.
И уже между дел, круглых столов, выставок, встреч мы могли проехать в те населенные пункты, где проживает мордва. А в связи с тем, что, имея опыт опроса населения по изучению культуры традиционной, сохранившейся, или же наоборот не сохранившейся, а какая-то, произошла же трансформация, мы смогли собрать достойный материал. Мы показали мастер-класс, как мы можем опрашивать население, к какой цели мы стремимся и как мы реализовываем достижение, вот этот путь для реализации конечной цели, то есть выпуска рукописи или монографии. Мы изучали мордовскую диаспору, это в селе Белоглинка, Кремлевка, потом Белоглинка, Кремлевка, Пятихатка. И мордва помнит свои традиции, они знают язык, сохранили этот язык, они имеют тесную связь с Республикой Мордовия, и мордовское общество, которое возглавляет непосредственно Владимир Михайлович Старченков, они регулярно собираются, делятся тем, что они сохранили. Конечно, Николай Николаевич Балашов, он делает огромную работу в Севастополе. Он возглавляет вот это мордовское общество, у них есть свой ансамбль, они регулярно собираются, они всегда представляют свои и песни, и знания о мордве в Севастополе, очень часто встречаются. И, конечно, язык сохранился, и они все гордятся, что они мордва. Кавтотюж от кивети информацию Манькоря с Севастопольса до Крым Республикасу и ритер мокшен райскин кавтусят код гемен сисем ломать. Ученый не моли манцу тамок с корми мордва России книган серия мордва Севастополя и Крыма и стания сунь пештямось.